Местные власти покосили на этом участке траву, скорее всего, с целью уничтожения карантинных растений. Один из таких карантинных растений это имборизм. Посмотрим, осталась ли она здесь. Вот источник семян. Пока она еще... Села. Здесь уже начинает цвести. Хотя, судя по всему, косили совсем недавно. Дальше, поверьте мне на слово, ничего. А вот здесь еще есть. Но почти ее нет. Нету, нету. Вот. Источник семян на следующий год. Вот здесь покошена, она сторону от, отлезла и размножается. Но опять здесь дальше все, все чисто. Я внимательно по сторонам смотрю. Ничего нету. Вообще амброзии не видно. Нету амброзии нету. Так, тут, похоже, опять начинается. ее много цветет хорошо она. опять цветущая амброзия ну тут пошло опять немножко заросли. значит какой результат того что я вижу для того чтобы искоренить здесь амброзию можно применить какие-то дорогостоящие препараты типа аллергостопомрозе. Но вы видите, что вот на таких участках, где она то есть, то ее нету, наверное, дорогостоящий препарат будет дорого применять. Если я посмотрю затраты времени на то, чтобы вот этот участочек, вот от той дорожки, от перекрестка даже сюда почистить. Ну, учитывая то, что здесь амброзии не так-то много, я думаю, что час-полтора человеческого труда достаточно будет для того, чтобы здесь полностью искоренить всю амброзию. И самое главное, если ее искоренить, то на следующий год она уже не прорастет. А теперь посмотрим, что мы будем действующими методами делать вот с такой амброзией. Она ведь уже засвела. И она скоро выкинет семена. Использовать дорогостоящий препарат точно никто здесь не будет. Гербицидами поливать тоже вроде бы невыгодно и дорого. Соответственно, никто не будет ни гербицидами поливать ее, ни дорогостоящими препаратами. И плюс у нас почему-то крайне редко используется метод вырывания с корня. А я бы сюда как раз вывел бригаду людей, и она бы где-то даже один человек за весь день, ну может быть за два-три дня весь этот участок от поворота и туда он бы вручную смог очистить, оставив таким образом в следующем году этот участок уже не амброзии. растет новое, но в значительно меньших количествах и так еще 2-3 года по одному два дня потратить на прополку и мы будем иметь этот участок полностью без амброзии очень большой если этого не сделать то мы будем иметь вот этот коврик будет каждый год расширяться